Выехал, снял вот эту бибикулку, снял, и еду, катаюсь здесь вокруг клуба. Наберу скорость, с одной рукой неудобно. Все нормально, да? Почет. Еду нахуй. Так вот, выезжаю из клуба. Выезжаю, сделаю кружочек под клуб. Там, ну, короче, на кем-то сидят. Я еду, педали кручу. Я вчера что-то непривычно с этой... Ой, я сейчас буду лежать в пульсе. Я там с той горки скатывался, снимал первое видео. Еду.